Наша група забезпечує супровід та коридор для евакуації мирних мешканців. Це категорії людей похилого віку, жінок з дітьми. Сейчас говорить будешь? Первое, меня три назовут Это возле этого парка Возле хаты тут А вот это вот ночь, вот это и вот это И там дальше вот два С двух сторон Там ближе еще Тоже -то. А много людей остается еще вот здесь По улице, так да? да? Больше это старики старики больше да а с детьми уже немножко повыезжали да от это в городе только остались в городе да в городе еще а вот ты остаешься здесь смотришь за кем-то ну, вот с мамой и женой да

Я только в среду принесла, ее оббили целиком в среду. Мне уже спидно туда ходить. Она говорит, ики в среду брала. Ну, то что я, их не кушаю, что я целопат. там, -а -а. Ну, казала Лена, в Новоселовке там, где-то она договорилась. Бабушку ж нашу там не обижает. Мы тут дружно, мы за бабушкой. По соседству прожили вместе, а я... Страшное, страшное. Это вообще какой-то свет, а как то, как вот значит, молния. Страшное. И в ваш дом попало, да? Да, и раньше попало в дом. И вот это вот сегодня. Вообще. Фух, ой, дай бог. Да, не думали мы, что мы так будем жить. У нас было 600 килограмм картошки. Разобрали? Улетело. Людям некуда ехать. Люди бы уехали. Я просто умру позастилать. солдати подарки. сестрі, брату і мені, і овочі. тушонку, гушонку, масля. Українська армія і бійці українські вони не ховаються за спинами місцевих мешканців, навпаки, прикладають цих зусилля, аби убезпечити їх від обстрілів і аби вони залишилися живими.